Это Мезенский природный парк, район Белой горы. Кстати, инструкция для туристов, пеших и велосипедистов, чтобы они ее строго придерживались. Однако те же самые проблемы: целлофановые кульки, бутылки и прочий мусор. Жаль, уже не так много природных таких мест и на планете, в том числе и на Украине. Идем дальше по дороге. Ну, здесь в этом году и старожилы говорят, давно не было такого, чтобы вода сильно упала настолько в Десне. Обычно в это время, перед самыми морозами, всегда хорошо берет щука. Это не только на Десне, это кругом. Но в этом году почему-то так было нетипично. Не было щуки, по-видимому, скатилась на низ по течению, в ямы залегла, а может даже и до самого Днепра. Так что в этом году не порадовала щука. Да и вообще хищник. Это единственная речка, я так думаю, единственная, которую я во всяком случае знаю, речка в этом году и не порадовала. Ну что ж, пускай даже так будет. Сейчас подойдем где место, где мне понравится. А тут как раз мотоциклы едут. Давай. Ну, идем. Скорее всего, браконьера. Ну, я их не снимаю. Это их нет. Ну, район Луки. И вон место. Вон на той стороне как раз там сомовое место. Сейчас спустимся до речки. Это будет гораздо лучше. Хотя бы попробуй спуститься. Чтобы не потерять равновесие. Есть. Так. О. Вода посветлела. Травы нету. Ну, короче, красота. Посмотрим, как еще лед станет. Но все равно рыбы нет. Придется где-то по озерам на ту сторону идти. Попробуем. Если все получится, значит, я об этом сниму. Во всяком случае, сфотографирую рыбу. Я так думаю, что я ее поймаю очень крупную. Ну, вот и, в принципе, и все. Вот. Ну, тут неплохая между кусками была, кустами рыбалка. Ну, а то мне, конечно, то место нравится. То там. Вот там, вон. На той стороне там и подъезд есть. Вот. Ну и все. Пока. На солнце не буду, потому что некрасиво.